Так, друзья, ну что, мы с Максом, безумным Максом, сейчас будем вдвоем э, дивиться наши помоечки, что они нам сегодня принесут. Макс, как ты думаешь? Пойдем. Что на сегодня? Дивимось. Лечка, лечка. Сверху там оно включается, Макс. Стой. Листья. Там листья, тут пусто. Так, шось на первом вообще, на первой помоечке, вообще тихо, просто тихо. Сметник поле называется шось, Вообще в загале. Ну да, да, да. пойдем сейчас тут подъем. На заднем, на заднем плане. Тоже. Немає нічого. Слухай, ну що... С... Але ми поїхали. не будемо зупинятися, ходімо й далі. Поїхали далі, так. Да. Ай, поїхали далі на пробойчик. Так, друзі, ми зараз на другий приїхали. Приїхали на другий смітник. Зараз будемо дивитися що може тут от щось. Уже сумка, а в ній нічого. Это -то какая то девочка yeah, какая-то. No. Доброго вечера. Доброго. Вы по макулатуру? Да. Да. Скажите, и богато получается на собирать ее? А вы, по Мы? Да. По контент. Богато получается? Когда как? Не просто интересно, честно. Ну когда как если вы... Да? Ого. Так. Просто что пытаем, может макулатуру вам дать. Один в Ну, немножко больше бачимо. Что я пытаюсь. вас. Так. Пока шлю, пошлю, нормально, нормально. Um, слушай, угу. слушай, Что угу. да. uh -huh. um, это? Надо понять, что это такое. Что это разрывать? Да, слушай, это гинекологическая, наверное, тема какая-то. Я не знаю, что. Ну, да. По-нибудь. Ну, фонарик старый. Помоечка уже уже принесла какие-то гинекологические щипчики. С думал золото все А это что? Так, це я кистобрылок. на и... Да. Так у нас багато нормального лака, мы там еще, ну... что-то дому, в общем. Да, да, да. Так. Нет, так. Нет, ничего, ну, что-то уже какой день не радует ничего. То есть, в плане того, что нету ничего. Ничего. А ну, пойдем на эти подавлюсь. Какие-то он кошечкам только есть похавать. Ничего. Просто ничего. Баба. Баба Валя тут храпела и все. Что, Добрый вечер или доброй ночи не, Добрый не, все, вечер. Все, все нормально, не, что скажите, есть скорбы то Жаробы? Не, скарбы же. Да, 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 скарб. Да откуда? А что вы, а вы собираете? Баночки. Баночки? А, да, видите, баночки. Угу. А Чего это? Видны. Ну, я понял, жестяные. И, и много? Много вот, э, за вечер? Ой, за вечер, если пакет не собираю. Ну, ну плюс-минус, это сколько? Ой, иногда приходишь с одной баночкой. Две. Вы просто конкретно баночки собираете? Да. Ага. И там баночки бывают, Нет, я там одну нашла. Они нам баночки, мы. Ой, а мы... На О, находили что-то драгоценное? Никогда. Да ну ладно, ну я не поверю. Ну, ну. Слушайте, я мы, белым не хожу. Э, смотрите, мы, ну, мы делаем так вот, снимаем контентик, делаем видосы, и я вам хочу сказать уже, ну, довольно таки хорошие вещи находили. А что это значит? Находили кошелек э, с валютой э, гривны, э, шубу, шубу, кстати, шубу вчера нашли э, хорошую. Я, я не беру шубу. Чтобы... Не, ну, я вот за это и говорю, что У вот. Вот. И это телефоны, серебро, кольца. Так что, ну, Ой, я и такое не да. Бесплатно. Вы конкретно по по баночкам. по баночкам, да? да? Как вас зовут? Скажите, пожалуйста. Я тетя Зина. Зина. Будем знать вас, тетя Может быть, знаете, что-то где-то, может быть, тогда баночек вам собираем. Ой, ты мой хороший. А, а у вас как зовут? Сережа. Очень приятно. А. Хорошо. Да, тетя Так что, может, даже, ну, видите, надо понимать, когда вы их делаете, чтобы а мы даже... Где-то бы оставляли, может быть, вам баночки А, вот так выбрасываете Да, Та, ага, это если бы вы Одни только были да. И если бы мы знали, что э, Вы будете тут Поверьте, пакетами мы бачим столько выкидывают, реально, пакетами банки, банки Да, реально много. ну реально Мы просто не берем банки а -а -а. У нас немножечко Другое, да ну не, ну знаете какое-что? Я вам скажу, для чего мы это делаем. Мы э, снимаем видео и хотим показать, сколько можно заработать лазя по сметниках. О, и что люди выкидывают. О, от Макса, от Макса. Падон. Слушайте. Да тут. Слушай, ну а как же Тетя Зина, да ну нафиг Ага, есть Макс, а ну давай Зине поможем давай, Да выкидывай, можешь... выкидывай Или выкидывай сюда, выкидывай Хорошо он сюда выкинет? Да, я потом прибью... О, Тетя Зина, так что Ой, Вот, вам Ну, ну да немножечко поможем Немножечко я... поможем Спасибо. Тетя Зин. Ну и давно так ну баночки собираете а? Уже 9 лет. А чего? Вот. Ну что, что подтолкнуло? Пенсии не даю. <плес> я извиняюсь, а де дети есть у вас? А, я что, буду детей просить? Ну не нет, ну вы не должны просить, просто я думаю, дети, э ну это мое мнение, дети должны помогать. Ну, это мое мнение. Да, на детей надеяться, надо самой работать. Ой, тетя Зина, Слушайте, ну, тетя Зина, реально, всего вам хорошего. Рады были, ну, и познакомиться. Вот, ну, знать бы, где так. Мы вам бы, наверное, тягали банки, находили и привозили. Мои хорошие. Спасибо. Блин. У нас в Кожном Пятнице проходит задувание на вокзале. На вокзале. То есть, проходите, вот вы не Ну, мы... Добрый, мы людей. Безкоштовно раздаем горячие да, и так что приходите. На ЖД вокзале. Да, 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 кожной, так, кожной пятницы. Кожной пятницы. Да. Кожной пятницы. Потом возле траша мы также там, наши ребята, раздаем хлеб. Бесплатно. Кормим. А э, не, Помните трэш? Где спутник? Спутник. Не. Так, друзья, ну. Матрас. Матраж. Угу. Угу. Ну, файный матрасик. Слушай, хороший, хороший это вынос. Сейчас будем смотреть, что тут. Надо его померить, Макс, чуешь? Не, так мы его заберем сейчас только якость. Так, ну, тут, наверное, жирненький вынос. Сейчас будем, будем удивиться, что оно тут такое. Сейчас пойдем у смітники подивлюсь. Угу. Так. Макс начинает рвать уже. Мы, мы нормально зашли, да, Макс? Да, это был вынос. Это, был, это было вчера, да, я вот кажу, да? Да. Скаточка Мама так. Друзья, ну все Матрас уже На базе На базе уже, вот он Матрасик на багажнике машины Сейчас будем мы его В общем перекантывать. Довезем до точки Дизлокация, а потом уже будем думать, что с ним Работать, Но вин реально нулевый. Нулевый, друзья. Матрасик гарный. Так что Поедем сейчас в гараж к нам. Чуешь, Макс? Ну что я не знаю. Нам надо либо выходить на какую-то большую дорогу. Потому что... Ну... Реально, мы как, я не знаю. Ну, во-первых, у нас не, не получится... У нас не получается Друзья, не получается приезжать сюда днем А Вечером вы уже видите, что По сути уже Произошла рванина Да не, не, Макс Остались только кабачки А мы вчера, кстати, нашли Этот здоровый пенис И, Да, там Да ну нафиг он нужен, Макс Все, поехали он. Хоть матрас у нас лежит. Макс, ты скажи мне, будь ласка, мы когда уже хоть что-то нормально найдем, а? Ну что, это как рыбалка. Рыбалка. Да. Значит, что и клюет, а вытягивается. Там Да. Значит, то полно, а лизащая будет, а там... Таня, ну это тоже так, ну, несерьезно, е-мое. Просто, как бы, э прикол в этом ковыряться, как бы, такого нету настроя, что просто так, знаешь. полные сметники, полные смет... сметники, но какого-то, выбачаюсь, фуфломицина. Вот просто-напросто. Просто черные мешки, набиты травой. И все. А что из такого, чтобы оно нам сподобалось и нам оно ну, потребно, ну, нет. Вот. Уже кто-то тут рванул вот это вот. Ай, господи, ну что ж такие, Макс? Что, ну, что за подстава? Я не знаю, возможно, mm. треба выезжать в багаті села. Тоже гарно. Э, гарно. Не, ну все, будем ехать. Будем ехать, все, поехали. Что ты там нашел, Макс? Та патули. Да нам надо, надо братан. А нафиг, нам не надо. Слушай, Дай мы еще мы еще ни разу не находили такую, ну вроде, может, ты вспомнишь, Макс, ни разу не, не нашли там технику то знаешь, ни разу. Только гнилые помидоры, только гнилые помидоры, блин, и и шмотки, блин, которые нафиг нам не нужны, блин, нам кто-то поставил не выбросил. Да возьми вот так вот и раз вот. сюда. Все. Ничего не мая. Короче, я дуже-дуже разочарован. Ну, реально, что надо ехать куда-то в другие места. Ну, потому что ну, тут взагалі, взагалі, просто невозможно ничего найти такого ценного, чтобы оно нам сподобалось, как говорят. Все, нема ничего. Ма, что ты там копошился? Что ты там? В натуре, блин, хоть давай бабе Зине хоть Зине, хоть банок насобираем. Да, что да, ты да, там да. уже? Что, что все почули. О, это бомба. Маленькие копы прям. Ой, Господи. Поехали, друзья. Поехали на другие объекты да. на более жирные это, на это более третий, потому третий, что издам. потому что тут это все ну, не выживешь, просто она просто не найдем никакие скорбы, мы тут ничего ценного тут не будет. Только, как вы видите, маленькие копы. Ну, это такая она и моргая, да? Да, Идмы его. Ага. Ты что, Сеза, да? Что-то там ты... Кулек по мастеру прям дешевле фломастеры. Я сегодня для да, ты не покупал фломастеры. 400 чем-то гривен. Господи. Вот тебе, пожалуйста. Что ты, картошку хочешь перебрать? Тут картошечка, он друзья. Своей покупал по Ого! Да. Это значит Они я еще... Это я еще тогда взял дешевый. Да, Сюда. Уже красный, уже раков съеду. Страх <реш> <реш> мы найдем, рванем сюда. Уже что это такие? Ля, -то нет, а? а мы а, его это... не бачили уже, Макс? Мы его, ну, у нас таких же есть один просто. Что... Слушай, а нам не... Да, ну... Не... Да, возьмем, аккумулятор берем, это как от этих самых, от да? мотороллеров. Ага, я просто действительно и помню, что здесь, ну, что здесь такие э -э -э Ребята, не поверите, но я сегодня <реш> спрашивал человека, говорю, банданы нет у меня на работу. Харли Девин, пожалуйста. Вот и даешь. Да. Вот и даешь. Опа, ментоль, краба, Сюда давай. Сюда. Рака перебить надо. Сюда давай. Все. Карманка. сейчас нужно все переменить. Смотрите. Поу техника начнется. Говорит ты, да? Сейчас смотри, что-то тут рванем. Вот, люстра, помыть ее. Да не, ну это уже все. Это дрэк. Это дрэк, брат. Мы на этом не останавливаемся. Что это вот это такие эти? Шары вот эти, брат. Да? Блин. ты думал, уже нам в гараж уже что-то к Новому году готовится. О, баночки. Блин, я сразу за бабузину, реально. Она не там лазит, бабузина. Так, друже, ну, ты хочешь и тут уже добить. Я уже добить, так, Фонарь. все. Дальше. Фонарь буб новый, да? Все, поехали. Смотри, тривай, Макс, тримай. и поехали Ой, дальше. Сейчас мы еще, друзья, парочку еще осталось мест и все, и будем ехать домой. А что мы сегодня только ценное знаешь господи, матрас, да? Да. Матрас. А матрас. Ну и то, слава богу, да. День, ребята, это матрас. А? Да-да. Поехали, друзья. Ну хочу сказать, что сегодня день реально не наш. Вы сами бачили, что нам на том смети показали, что удачи не видать. И прямым текстом сказали, что уезжайте отсюда. Сосиска в тесте? О, так может кто-то и будет друзья у оставим, ставим уже кто-то искушает ну реально реально сегодня ну просто не наш день я... только вот это что и нашли Да, сто да. процентов. Лимон? Но нам Все надо, надо только надо не такой. Нам нужен не такой лимон, нам нужен миллион. Да, сегодня реально не день. Вчера мы шубу нашли. А сегодня хуба бубу блин. А сегодня ничего. Макс, ну что сегодня? Может кто-то палец в попе держит? А, да, может кто-то а? вот, вот эту штуку держал. Ну да. Все, поехал, далее. На самом деле, друзья, бывает, такое, что ездишь, ездишь, и нема ничего. Удача, она посмехнется. На... Сто процентов. <therapeuticogan> вами, <daha> уже, уже поспехнулась за... Ой, вот, на прикол с этим шлямбуром, блин. показывает этот палец, иногда показывает... Все, поехали далее. Мы сюда сразу идем, как ну, что должно... Слушай, а что там, да, Макс, посмотри, пожалуйста, там... Угу. Может просто быть и знаешь этот как его пылесос такой, что Нормальный может быть. <решит> а, Ой, вот что-то, Макс. Но, не знаю, что это. Сейчас посмотрим, что это за моменты. <решит> Я думал, еще такая же ерунда, блин. А? Не Нет, а все, то Макс, не рассарит. Ну, не сори, брат, то, мне кажется, уже выкидывай да, -то, вот да? да? Да на что все таки. Что-то фонарик то, да, -то. Все, выкидываем его назад. Ну брат мой. Ну, если есть желание, еще на одну съездить, и все. И все. Едем. Последняя. Жеги. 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 <свеч> Рад, я, я даже боюсь, что он ночью мне приснится. <свеч> Обидно. Обидно, ребята, за что у меня 40 лет меньше. <свеч> Братуха, нет, тут уже 40 лет, он не растет. Мне, мне стыдно вспоминать. <свеч> 40 лет меньше. Он не растет до 40. А, что там? Борьбе. Топотуля да, да, Топотуля с такая сумочка а, На самом деле нормальные тапки, хорошие прикольные. Ну, Судебные. класс, да, они Не порваны, ничего Друзья, подписываемся на каналчик Ставим да. лайкосы Пишем комментосы И, может быть, какие-то э, Подсказочки, как и что работать. Так что, друзья, чекаем Ваших этих а, реа вашей реакции реакции все поехал и далее да. масс да. ты хочешь поднять прям все да, кушаешь, все снизу да. ты так палка этой все так аж ты разрываешь чтобы главное не пробить дном блин да. так, Подарок внутри. Что Сложенные бабулетики. Ай-яй-яй-яй-яй. Да ладно, а уже, уже рви. Что это за подарок? Это стенки Подстава, да? Вообще, не. Супа подстава. Так, да, ну что? Это хорошая хорошее копье. Угу. <laughs> да, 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 да ну, как, ну, О, один рубль. Это Довольно-таки интересный рубль. Что за рубль? Беларусь. А. А? Да ну, брат, ну что ж ты. Ничего. Хм, ничего, <laughs> говорит. Не, будем туле так Белорусскими рублями. Минимание одной ценной монеты, особо 50 копеек. Всего 60 копеек. присядьте? 20 злотых 10 злоты 10 злотых. И будет. Здесь 5 копеек 2020 года него они... ох ты ледень да да ну, так, так. Еще хочешь до... долбить ее, да все да да стоит. Все, да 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 а, или там посмотреть. Все. Едем на последнюю Сейчас сейчас заедем. Так, друзья, все, все остальное на сегодняшний день. День уже... Ну да, день. Это будем сейчас закругляться. Сейчас Макс уже сейчас да, дорвет. И уже эти... И будем ехать домой. Да, да. Друзья, хочу сказать ну, всем дякуем, что кто дивится. Хотя нас зара не так богато, но мы верим, что контентик он будет набирать оборотика, и І розвиватися. Так що дякуємо кожному, хто дивиться, дякуємо за кожний лайк. І також що просимо вашого, долучайтесь до каналу, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коменти.